Ребят, это у нас 3 мая, мы едем по одной из улиц Лазаревской. Добро пожаловать на канал Lex Group Life. С вами, как всегда, Лекс, бессменный ведущий канала. Вот, и сегодня я отвожу вот этот груз. Это батарея и контроллер в Спарке совмещенные. Тачка красивая, блин, Ягуар. Шикарно вообще, вот это точило. На 350 ватт, с ручкой газа, со всеми пирогами. Я отвожу этот комплект Тимофею, мастеру по велосипедам. Вот, и сегодня мы будем смотреть, что с ним такое, с этим комплектом. Так что вот так вот. На улице такая стоит облачная, прохладная погода. Хорошо, что еще нет дождя, а так вроде норм. Вроде нормально. Шапку я одел, потому что мне жарко, парит сильно. Не хочу потеть. Мерзкая зимняя херня, когда в шапке потеешь. Не люблю эту тему. Так что вот так. Сегодня мы едем на гору, на горку. Потому что Тимофея мастерская находится на горе. Там достаточно высокий подъем, большой. Вот такие дела. Мы, как всегда, традиционно объезжаем по этой самой, по боковой дороге. Типа того, вот. Накрапывает дождь какой-то непонятный. Ну ладно. Надеюсь, что не замочит. Но вообще, по прогнозам, сегодня дожди будут в течение дня. Достаточно частые. Мне интенсивно очень уже капает. Скорее всего, будет ливень какой-то. Ну, а что поделать? Такова жизнь. Блин, не люблю эти дожди вот сраные, блин. Май какой-то холодный, дождливый. Мерзейший, как вот в Подмосковье осень, блин. Пипец какой-то. Даже, блядь, на юге такая же херня, как в Москве с климатом, блин. Это проклятие просто. Вот. Прям на лоб капает, на самом деле. Пипец вообще. Крупный дождь достаточно пошел, прям хлещет по лицу меня, по шапке, по всем пирогам. Блин, вот я неудачно, конечно, шапку эту одел, надо было зимнюю одевать шапку. Мне теперь и уши мерзнут, и все мерзнет.
И это 3 мая. Самая южная точка России, у меня все нахер мерзнет. Так что такие дела. Ветрено, холодно, идет дождь. Очень холодно, мерзейше просто. Блин. Я даже этот сраный капюшон не смогу одеть, потому что он кривой какой-то. Не получается его одеть. Ветрильник обдувает, это самое. Вода с неба льется. Превосходная погода, зашибись. Четко. На май месяц вообще. Я такого говна не помню. Самый ужасный май в моей жизни вообще. По погоде. Да и по деньгам, наверное, не знаю. Это пиздец просто. Холодно просто, блядь. Очень холодно, вообще очень холодно. Уши уже отмерзли. Вот 5 минут назад было нормально, было тепло. Сейчас уже идет дождь. Ледяная атмосфера такая. Вот. Но мне все равно надо будет проехать этот путь, так или иначе. Конечно, что-то с климатом после 23 числа произошло. Потому что я вот не припомню, чтобы такой холод был вообще, в принципе. Вообще не помню такого. Сейчас, наверное, капюшон под шапку и попробую. Все. Ну так скажу, что лицо и уши мне уже отморозило. То есть очень холодно. Сейчас приоденусь и поедем. Это просто сюрреализм какой-то. Хотя бы так, потому что нереально холодно. Уши мерзнут, все мерзнет нахрен. Надо было мне зимнюю шапку. Ребят, зимняя шапка в мае месяце на самой южной точке России. Сочи южнее, но тем не менее Лазаревская. Мне кажется, что что-то тут не так. Потому что такого быть не должно, по идее, таких холодов. Вот. Это просто... Или мне сейчас шапку придется купить на последние деньги. Я не знаю. Я не знаю как, я не знаю что. Ну вот как-то так, наверное. Защищаться надо. У меня молнии нету на моей этой самой. Блин. У меня молнии нету на моей этой самой, на шапке на моей, я не знаю, на этой сраном этом дождевике. Надо было куртку, блин, осеннюю. Но проблема в том, что ты в осенней куртке потеешь как свинья, вот. А если эту одеть, в принципе, не потеешь, но она без молнии неудобная, блять. У меня маска потеет, пиздец, я заебался. Так, она сказала, что он меня снова снял. Такие стоят и смотрят на меня, блин. А что мне еще остается делать? Вот, в общем, короче, я это самое, вот так вот приоделся. Сейчас вроде уши мне меньше стало морозить, потому что ветер реально холодный, морозный. Вот, и надо доехать все-таки до Тимофея, потому что... Че, они за мной, что ли, пошли? Они что, за мной пошли, что ли? Хотя мне похеру. Сейчас надо доехать до Тимофея, разобраться с двигателем, что там почем.
Вот. Но эта сучья погода, она меня просто заебала, реально. Просто эта погода мерзейшая, просто нахрен. Как вот эта вот херня, блин. Просто, реально. Вот в этом году, в мае, просто какая-то вот херня, реально. Погода, как будто я в детстве вернулся в Москву просто. Когда было холодно и мокро постоянно. То есть прям один в один такая же погода, как в Москве. Холодно и мокро. Холодно и мокро. Бесконечно. Бесконечные дожди. Злоебучие. Я скажу так, что может быть даже это хорошо сподвигнет меня поменять географические координаты. Хотя бы поюжнее, блин. Мне хотя бы меньше морозит шапку, блин. Вот чуть-чуть меньше. Потому что, конечно, очень холодные потоки ветра прям. Ледяные. Ну, блин, 3 мая, люди в куртках нахер на юге. Ну, что это за пиздец, а? Просто пиздец. Привет. Так что вот, гора вон там находится примерно плюс-минус. Мы сейчас едем до перекрестка, потом поворачиваем налево, наверх. И нормально, я думаю, будет. Хотя бы дождь перестал идти. Хоть на чуть-чуть. То лил как собака просто. Вот эту вот скотинскую дырку, я вот не знаю, как ее по-другому проезжать, вон она. Просто вот посреди дороги скотинская дыра. Каждый раз, когда я здесь еду, я проваливаюсь в эту срань. Если честно, это меня уже задолбало малость. Каждый раз одно и то же. Мне вроде бы нормально. Так, едем на гору сейчас. Придется сбираться, долго идти по ней наверх, когда едем до перекрестка. Потому что я пока еще не могу. Двигателя нету еще пока, чтобы заезжать.
Так. Нормально еще пойдет. Едем, едем, едем. Бля. Меня этот поворот просто выбешивает, реально. Вот он, блядский поворот этот ссаный. Вообще в такую погоду много чего бесит. Шапка чья-то. Потому что просто, ну, она не соответствует вообще вот климатически. Это более московская погода на самом деле. В Москве сейчас такая вот погодка, в кавычках, холодная. Блин, сейчас бы 27-28 градусов, чтобы солнце было нормально, стабильно. Хотя бы в течение месяцев 2. Спокойственно. Не надо 30, там, 27, 25, нет. Я смотрел прогноз погоды на ближайший месяц. Ну, как, короче, 9 мая будет 14 где-то, 15 с дождем. Представляете себе? А все остальные дни тоже такая же примерно погода. Максимально плюс 18. Это же какой-то пиздец просто. Люди в куртках в мае. Я такую хуйню еще не видел. Серьезно. Это достойно, блядь, очерка просто. Извините за мат, ребята. У меня просто вот уже не хватает нервов на эту всю хуйню. Реально. А сейчас мы начинаем подъем. Вот на эту горку. Я уже запыхался на самом деле. Вот. Сейчас в себя приду немного, потому что прям нереально как-то. То есть как-то так. Короче, погода такая мерзейшая, что если ты одеваешься уже там против дождя, против всех этих штук, то ты потеешь, мокнешь, то есть ты потный и тебе холодно все равно. Если ты снимаешь там, ты не потеешь, но ветер задувает холодный, то есть просто погода примерзейшая. Вроде как-то она дает такой, блядь, да, наступило лето, но ни хрена не лето, не совсем, вообще не лето. Вот, так что так. Такие дела. О, собаки. Она что, за мной, что ли? Тут есть стая собак, которых чипировали, ну, желтые метки им поставили, и они, короче, на место их вернули, и они там, короче, тусуют, такая стая собак, потому что по российским законам их нельзя усыплять, их нельзя трогать, порой даже они в некоторых моментах имеют больше прав, чем люди. Вот. Я не против собак, просто их бы, конечно, пристроить в приют какой-нибудь. Так что все нормально с этим. Все хорошо. Вот, ну, типа того, да. В общем, я там ездил на канистре, бывало время, и они, ну, на велодоме даже, они пытались за мной погнаться, я их отпугивал как бы. Вот. Да, там уж шмотки висят всякие интересные, всякие разные штуки. Вот. Ладно, поехали дальше. У нас тайминг 20 минут. Скорее всего, подъем уже будет на следующей части, на следующем ролике.
Переулок Павлова отремонтирован, безопасные и качественные дороги. Такие дела. Ой, какая олдовая штука. Олдовая даже. Ну, примерно так как-то идем. Нам еще выше подниматься, это не конец еще подъема. Долгий подъем, затяжной такой. Приходится вот так вот толкать. Не люблю такие затяженные, долгие подъемы. Но тем не менее приходится подниматься.